И снова в эфире радио Хлебниково. В первых частях мы слушали каталог «Птиц» Оливье Мессиана, читали отрывки из поэмы персидского поэта XII века Аттара «Логика птиц». Сегодня снова почитаем отрывок и послушаем Мессиана. Птицы расспрашивают у Дода. Услышав историю, птицы принялись у Дода расспрашивать. Говорили: «О ты, опередивший нас в предводительстве, в пределах благородства и наставничества ты пребываешь. Мы — кучка бессильных и слабых, без крыльев и перьев, без тела, без сил. Как же нам до высот Симурга подняться? Чудо, если кто-то из нас вдруг долетит. Расскажи, кем он приходится нам, ибо не положено искать тайну вслепую. Знаем мы нашу с ним связь, потянула бы к нему каждого. Он есть Сулейман, а мы нищие муравьи. Смотри сам, где он, а где мы. Связанный муравей, брошенный в яму, доберется ли до вершины Симурга? Разве нищий встанет рядом с царем? Не под силу это таким, как мы».
И на этом мы заканчиваем наше путешествие. Вот и ответ Удода, который вел птиц на поиски царя птиц Симурга. На это Удод ответил: «О вы, бесталанные, разве хороша любовь задней мыслью? О нищие, довольно бездарности, не сочетаются влюбленность и трусость. Тот, кому любовь открыла глаза, приходит ликуя и жизнь отдает. Знай, когда Симург из-за занавеса явил свой солнечный лик, сотни тысяч теней он отбросил на землю. Затем он взглянул на самую чистую тень. Свою тень он распространял в этот мир, и каждый миг возникало несколько птиц. Лик всех птиц мира, без исключения, это его тень, о незнающий». Постигни это, когда впервые это поймешь, окажешься на верном пути к нему. А если узнаешь, смотри и будь, береги эту тайну, узнав. Тот, кто стал его частью, в нем утонул. Но упаси Бог тебя говорить о себе, что ты истина. Если ты в состоянии мной описанном, ты не истина. Ты лишь в ней навсегда утонувший. Утонуть в истине – это не из теории хулулитов. Их рассуждения свойственны только нахалам. Узнав о том, чья ты есть тень, уже освобожден ты, мертвый ты или живой. Если бы Симург не обнаруживался, то никакой тени бы не возникло. Но и если скрылся бы он, то ни одной тени бы не осталось. Любая тень, здесь появившаяся, возникла сначала, ранее, у него. Если зрения у тебя нет, чтобы увидеть Симурга, твое сердце еще не блестящее, словно зеркало. Ни одно око не узрит его красоту, и нужно терпение, чтобы иначе увидеть ее. Восхищаться непосредственно его красотой невозможно. И совершенным своим милосердием он создал зеркало. Сердце – это и есть его зеркало. В сердце вглядывайся, чтобы узреть в нем его лик.
Привет.